И всем привет, с вами канал Лера Бига. И у нас будет челлендж. Забивать мы будем молоком. Не будем. А Саша будет забивать минеркой. Сейчас я расскажу. Ой. Нет, нам оттуда очень хорошо видно. Нет, там не мешает цветочек. Вот, у нас сейчас юшечка. Лера, как оттуда высохло? Интересно. Ложечку загребем. Нет, там не получается ложечка. Но я знаю как. Вот у Саши железная ложечка. Вот такая. Давай. А там снимаете? Сначала мы разрежем. Надо откручивать. А, еще у нас будет мандаринчик. Закусочку. Закусочку у нас мандарин. Только смотри, что себе не высыпь. У меня там еще есть быстрее. Ой, фу, как сейчас будет. Пахнет? Даже Не высыпается что-то хреново. он, видишь, он нас предупреждает, мы не должны есть. Ты точно на это согласна? Да. И мы вот сейчас с Сашей высыпаем. Все. Себе так высыпем, то порой не получится. Лера, Я еще насыпаю. я же все рассыпала. Вот, и мы тут с ней сидим. Так, подвинься. Да блин, я и так на краю сижу. Саш, подвинься ко мне. Ты что будешь там? Вот. Открывай, Мунель, ты что забивать? Ничем. Вот у нас такая. Через силу. У меня больше. Ну что, Я это делаю. Мы пока не пошли. Это Би пошла. Лера Би. Да. Ну как, нормально? Я пока только молоко пью. Я все потекло, Саша. А ничего, до Феди на место потекло. Саша, двинься ко мне. Мы лезем не все, конечно. Раз. Вот. Нормально. Ничего нету. Я вылезла. Да. Вадим, это ужас, а не перец. Для приправы птицы. Ну что, перец едите? Да. Вот. Дед, Ты нормальная? а поострее Хайри? А сейчас будет поострее. Я не буду поострее. Так, надо. Мы мандаринчиком закусим, поэтому вы не переживайте. Это, уточку пьете? Ага, какую шутку? Ой, Открой, пожалуйста. Нет, логично, потому что мандарин всегда водочку заедает. Мы острый перец едим, Лиза. Давай, открывай. Я не умею их открывать. Нет, не надо открывать. Вам нужно вот так вот вдохнуть. Вам легче будет, да? Нет, надо еще и закусить. Надо закусывать. Закусывать. Это на сладенько. Сначала корочку вдохнуть, а потом уже закусывать. Давай. Открывай. Нет, сначала Корочка, она у нас и так останется. Короче, мы вдыхаем вот эту корочку. А уже прошло. Дайте мне попробовать перец. Перчик? Ладно. Давай. У тебя ложечка есть? По-моему, это земля. Да, нормально. Ой, вы у меня побежали. Так. Не надо мне много. Надо много. С горочек. Ай, перец. Найти. Ты что, даже не попробовала, да? Все, я выкидываю. А перец второй мы еще есть будем. Его кот наплакал. Ладно, иди показывай. Раз, два, три. Ну, Лиза пробует. Так, у нас еще есть перец. Его хоть и кот наплакал, как Саша говорит, но я рискую. Я всю школьную музыку. Вкусно. Ты что, еще хочешь?
Нет, спасибо. Вот. Я этого не хватит. А ты не будешь, я съем. Для закуски. Ты точно не будешь? Вот, и мы берем. Вы перец рассыпали. Не знаю. Где? Ну, мы потом все пройдем. А это что? Красный перец? Да, это другой. Это он, это Астрелия. Давай, Саша. Саш, перец едите. Ты будешь? Нет? Будем. Ну, что это за подруга, которая принесла перец и неизвестный? Ну, Лиза! У нас его и так кот наплакал. Мне чуть-чуть, пожалуйста. Подвиньте. Перец безвкусный вообще. Давай. А потому что тебе острый очень. Высыпь. Он правда безвкусный. Высыпи немножечко. Сейчас. Оставь. Кстати, я больше всех. Да? Да, я себе больше насыпала, чем тебе. Я уже просила. Ты думаешь, мне не... Он правда безвкусный. Давай пересыпай мне. Это же вообще безвкусный красный. Не-не-не. Давай, пересыпь. Не надо. Отсыпь. Вот у нас такой перчик. Зачем вы его едите? Для чего? Для прикола? Так, у нас есть мандаринчик. Мы будем закусывать. И что ты мне так мало? Я тебе еще дам. Вот так А мне кусочек отломить? Давай. Да, отломим. Так, Все равно я перец уже съем. по Лизиной традиции. У нас по техническим причинам фильм не запускается. Ага, хорошо. Ну-ка, Подождите. я сама Подождите. Он всегда был здесь проигрыватель, всегда мы по него смотрели. Сегодня я не могу его включить, он удален. Это происки темных сил. Чертиков. Да, Иван, предательство и выгода. Сейчас почитаю. Подожди. Сначала нюхай. Лера! У меня уже жиженок. Ну что? Чё? Значит, а уже можно включать, да, Вадим? А, кстати, первый вызов принят. Раз. Так, ну и сейчас мне понравился первый перчик, я его еще скушаю. Можно, Саша? Кстати, второй безвкусный. А второй мне еще хуже показался. Лера, а что ты сразу начала Так, я- пить? Я сразу начала пить, это вообще. Я пила. Так, второй раз. Саши не будет. Да? Ну, Саша должна что-нибудь. Закушаем. Слава тебе, Господи, дети. Вадим, спасибо. Как ты удалось, скажи? Вот нажал. А звук как у нас со звуком будет? Со звуком те колонки. На стол можно? Хорошо теперь. Нормальный звук, чтобы было расслышать. Я тебе из мусорки достану, что я хоть. Нет, спасибо, помилуйте. В принципе, вызов принят. Да, первый вызов принят. Два уже. Два вызова принято. Ладно, это ужас. Мы, Саша, сейчас еще. Попробуй как-нибудь вылезу из этих проводов. Как будто водки попробовала. Я видела. Что у нас 10 минут сейчас запас. Давай. Все. У тебя есть какой-нибудь еще фрукт? С собой нету. А где тут пакетик? Жжет. Лера, а где остатки перчика? Я высыплю. Ну и в принципе так, мы с Сашей закончили. Два вызова Блин, у меня принято. живот. Всем пока-пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, пишите вам то, что хотите.